Церковь, невеста, встань. Ты, как луна, прекрасна, величава, светла, как солнце над землей. Ты себя Христу приготовляла, чтобы стать царицей неземной, чтобы в белоснежном одеянии рядом стать с небесным женихом в онный день, в красе и в ликовании встретить в хороводе неземном. 2000-летия пролетело, ты наряд готовила себе, много скорби в жизни ты имела, много бурь прожила на земле. Ты была тверда, непоколебима и прожила много трудных дней, но рукой Всевышнего хранима ты прошла средь горестных скорбей. Кровь детей твоих лила с рекою, но не сломлен дух остался твой. Грешный мир глумился над тобою славною безумною толпой. В дни Нерона факелы горели из твоих сынов и дочерей, но весон ты свой не запятнала, сохранив его царю царей, чтоб предстать пред ним весоне чистом, без пятна, порока и греха, белоснежном, светлом и лучистом, одесную ставши жениха. В наши дни подобного немало, испытаний пережила ты, тюрьмы, смерть, побои испытала, сохранив одежду чистоты. В памяти останется Россия, все, что ты сумела пережить, Воркута, Инта, места другие, и на пальцах даже их не исчез. Страх и ужас сталинской эпохи, мор и голод, ссылки, лагеря. Сколько слез пролито, сколько вздохов пережито за Христа Царя. Трудные ты годы пережила, кто сумеет это все забыть? Но ты веру в Бога сохранила, не смогло ничто ее лишить. Сиротами дети оставались, жены оставались без мужей, а мужья по лагерям скитались, вдалеке от близких и семей. Сколько здесь покрытых сединою, это все прошли в пути своем, бури пронеслись над головою, оставляя след в пути своем. И немало их лежат осталось средь тайги, болот, сырой земли. Реки слез над землю проливались на пути, проложенном во зле. Это все осталось без сомнения в памяти покрытых сединой. Это все как будто сновидение, страшный сон средь поры ночной. В книге памятной отмечено рукою каждый шаг и каждый подвиг твой. Его око было над тобою, как хранила ты весь сон святой. Он с тобою был всегда незримо в злую стужу и в палящий зной. Ты была рукой его хранима, проходя тяжелый путь земной. Ты твердо с духа веру сохранила, и среди гонений и скорбей яснее засияла ты одеждой светлую своей. Твой Господь хранил тебя повсюду, в трудный час поддержку он давал. Он сказал: «Тебя я не забуду, я тебя на дланях начертал. Новые заботы на сегодня, изобилие пищи и питья, и сюда по милости Господней привела рука его тебя. Посмотреть, проверить, убедиться и увидеть праведность твою. Посмотреть, к чему же ты стремишься, руку ты на что прострешь свою. Может быть, теленка золотого вы желаешь сделать для себя,
и забудешь Бога Всеблагого, что так много сделал для тебя. Может быть, захочешь украшения, кольца, серьги на себя одеть и найти в богатстве утешение и к нему стремление иметь. Не найдешь в богатстве утешение, срам и стыд пред миром обретешь. О твоих бездумных похотениях ты лишь дальше от креста уйдешь. Это все ведет тебя к падению и к бесчестью пред твоим врагом. Не к тому имеешь ты стремление в этом мире злом и суетном. В наши дни сейчас уже немало отошло от Божьей чистоты. Плоть над духом верх надежно взяла, запятнав одежду чистоты. Похоть плоти, моды, украшения запятнала чистый твой весон. Это все ведет тебя к падению, и за это строго спросит он. Ты сегодня думаешь превратно, чтобы оправдать плохой поступок свой. Время пролетает безвозвратно. Посмотри на свой весон святой. Бог желает ныне прославляться не в твоем упрямстве дорогом, но дарами духа украшаться ты должна в собрании святом. Хочет он, чтоб ныне пламенела ты любовью к Богу своему, масло, чтоб в сосудах ты имела и принадлежала лишь ему. Церковь, встань, идет к тебе Мессия. Пробудись, поправь светильник свой. Слышно уж шаги его святые, скоро брак небесный и святой. Ты должна предстать в весоне чистом, без пятна, порока и греха, белоснежном, светлом и лучистом, и сиять, как светлая луна. И вот стоишь ты с Иисусом рядом, сонмы ангелов поют тебе, а ты в весоне чистом и нарядном, золотой венец на голове. И Отец, склонившись над читою, руки возлагает на двоих. Божий Сын с невестою святою, и Отец благословляет их. Хоры неземные воспевают, небо вторит песни земной. И Отец небесный вытирает слезы с твоих глаз своей рукой. Сколько будет в небе ликований, время близко. Церковь, пробудись, ободрись, взгляни на воздаяние, еще немного потрудись. Ты прожила в жизни очень много, но еще остался чуть-чуть. Вскоре ты по воле Всеблагого на земле окончишь жизни путь. Там получишь ты свою награду, ободрись. Свои лохмотья скинь, облекись ты свой весон нарядный, чтоб войти на брачный пир. Аминь.